Приветствую. Здравствуйте. У вас так скрепненько самоварчики все? Ну да, не выделяемся, скажем. Вот так. Это вы продаете или это вы коллекционируете? Продаем, продаем. Семейный бизнес. Я понял. Круто. Я даже не знал, что это настолько как популярно. Дело? откуда? Ну нет, дел... это не популярно, на самом деле. Дела у меня, как говорят в Одессе, спасибо, не дождетесь. А я донечанин из Киева. Зовут меня Артем. Очень приятно. Меня Никита. О чем здесь разговариваете, Никита? Да, вообще на работе скучно, зашел, смотрю. Молодежь ведет себя неадекватно, ну, то есть сразу посылают, неважно, кто ты, откуда, вообще, в принципе. Ну, они есть, дети есть, дети. Взрослые люди, вроде бы, скажем так, на вид адекватные, начинаем общаться, в итоге начинают оскорблять, обзывать, неизвестно почему и зачем. Видимо, а вот если... флага. Вы, наверное, не, не знаете, из-за чего украинцы могут быть агрессивны по отношению к россиянам. Нет, но ну, смотрите, это скудное мышление недоразвитых людей, которые видят флаг и сразу начинают агитировать э, свою агрессию на данного человека. Правильно? Смотрите, я вам не Смотрите, сделал. не совсем правильно по одной простой причине. Я могу объяснить, почему. Потому что вот представьте гражданина Советского Союза году так сорок угу. и вот ему представилась возможность пообщаться с представителем нацистской Германии. Вот как вы думаете, он будет сильно пылать любовью к представителю нацистской Германии? Мы не говорим сейчас о любви, а именно о обычном общении с человеком. Правильно, я человек, вы человек. Так я Мы вам объясняю, от... что граждане Советского, Союза ненави... граждане Советского Союза вы ненавидели. Принести... И вот поэтому у нас, у украинцев, большого количества людей, которые посидели под Конечно. бомбами, снарядами, есть э, неприязнь к представителям государства агрессора. А вы являетесь гражданином этого государства. Хорошо. И поэтому вы несете ответственность. Вы несете тоже ответственность. Вы несете ответственность. Раз... А не подскажете мне... Мы Белгород бомбили в 2013-2014 году. Или когда начал, не, начали бомбить я Белгород? Про данный момент. Про данный момент. А вы не знаете, что в течение, нескольких, в, тен, в течение нескольких лет из города Белгорода обстреливали город Харьков. Каждый день. Украина не отвечала. А вот когда Украина начала отвечать, вы почему-то. Начали говорить, так вы же по Белгороду стреляете. Есть причина следственной связи, когда сначала что-то происходит, а потом идут следствия по этому делу. И вот следствие того, что вы стреляли по Харькову, теперь получается, что по Белгороду тоже стреляют. Это есть причина, а потом произошло следствие. Так я не отрицаю, но ну, есть факт, конечно, конечно. Не могу не согласиться в любом случае. Поэтому все просто. Все просто. Поэтому не, не обижайтесь, что э, если вы вменяемый человек, если так я вы э, адекват, адекватно понимаете, то не обижайтесь. А если вы считаете, что украинцы неправы, ну это ваши проблемы. Вы же понимаете. Нигде я ничего не говорил. То, что украинцы неправы. Ну, вы сказали, честно, что украинцы невысокого, невысокого уровня развития или что-то такое, вы сказали. Не, я не сказал про, опять же, про нацию. Я сказал по, про определенных людей, которые именно вот в ключе негативном называются обо См... мне, скажем. Так хотя они не знают меня, какой я человек вообще за Смотрите. меня. И в случае войны вообще. А как отношу? Нейтрально. А, не знаю, поддерживаю ее и так далее. Смотрите, э, в во время Второй мировой войны. Большое количество немецких граждан не поддерживал нацистов. Но после Второй мировой войны все граждане Германии платили деньги как репарации и контрибуции. Даже те, которые были против. Потому что все несут ответственность за действия своего государства. Потому что выбирая вашего руководителя, ваших депутатов, вы делегируете им свои полномочия властны, и, соответственно, на вас, вы как единственный э, источник власти в вашем государстве, несете ответственность за действия вашего государства. А вы, продавая, покупая, вы платите налог, соответственно, этим налогом вы э, спонсируете деньги, спонсируете эту войну, оружие. Спонсируете зарплаты военных, поэтому вы несете это встречное. ответственность. Это встречная, любой человек спонсирует свою страну. Да, но есть большая разница между нами и вами. Встречка, Мы точно. защищаем свое государство, а вы нападаете на нас. Мы защитники, а вы оккупанты. Вы пришли на мою землю, не я пришел но, на вашу землю. Ну, в принципе, землю. есть доля правды. Да, да. Так что так. Но я не пришел лично никуда. Ну, я ну, лично никуда... еще, не, еще не вечер. Так я и не собираюсь. Кто сказал то, что придет, я... Придет повестка, пойдете? Уже приходила, не пошел. Ну, один из немногих, кто это делает. Основная масса говорит, ну что, пойду. Притом самое смешное, что мне многие говорят, сначала рассказывают о том, что они дико любят украинцев, дико любят Украину. И когда я задаю вопрос, придет повестка, пойдешь, ну да, пойду. А что делать? Поэтому у нас нет времени вас сильно сортировать. Нет, я человек правды, и я не буду кричать, то, что. Я не буду кричать то, что я люблю Украину я и так далее. Я просто, понимаете, доказываю делом. Ну, то есть, от слов моих нет смысла. Я могу все что угодно. Говорить. Ну, доказываю, доказываю дело, а вы вы, дон... и... вы, донатите, вы донатите на ЗСУ? Я думаю, вряд ли. Нет. Меня ну бы все? посадили тогда вы являетесь таким же, таким же, молчаливым соучастником. Все? Нахер. А, друзья, так, нагадую, у нас есть сбир. Хм, годинка пришла, можно уже нагадать. У нас есть сбор а, на третью а, Крыму штурмовую бригаду. Хлопцам ПНБ, мы, мы должны купить там монокуляры и бинокуляры. Цей збір не тільки збір, а ще й розіграш. Ви можете в розіграші виграти ось цей чудовий прапор з підписами хлопців, якраз того підрозділа, якому ми збираємо. Плюс у нас будуть ще два прапори, які йдуть мені від інших хлопців, які вже там щось ми купляли, і вони нам присилають з подяками з підписами прапора. Також будуть в розіграші такі чудові браслети, от такі, такі от браслети які роблять ваш покірний слуга. Это хендмейд, я, я такие вещи продаю, а, Ну, для вас я специально делаю такие браслеты и брелоки, что-то подобное. Вот, как вам такий брелок? Або такий. Браслеты такие. Вот все это будет на розыгрыш, а будет еще вот такие браслет с мюрнером. Это для шанувальников таких. Або такой брелок. Все це буде в розіграшу, там близько 100 подарунків там ще буде. Інші те, що так, речі, які ще до мене не дійшли, але будуть. Нам потрібно зібрати для хлопців там, 150 тисяч, Доєднуйтесь всіх, хто може, або по qr коду банки, або ось бачите тут посилання на карту допомоги нашим захисникам, або якщо ви за кордоном на PayPal, на Paypal кратно 5 доларів, 5 євро, а на картку або на банку кратно 100 гривень. Це ви можете кожна 100 гривень, кожне 100 гривень або 5 доларів, 5 євро. Це один шанс на виграш якогось з призів. Призів буде дуже багато. Там більше ну фактично, як рахувати разом з програмою, то більше 100 подарунків буде для вас з призів. Тому я вважаю, що це буде дуже приємно і для вас, і для мене. Бо я тоді зможу зібрати хлопцям на ПНБшки, купити їм, передати і бути задоволеним, бо це най, ну, найліпше для мене задоволення, коли я щось хлопцям передаю, і вони ви, ви б ви би бачили хоче. Вони. Такі благодарні, такі задоволені цим. Тому приєднуйтесь. Нагадую, що навіть якщо у вас немає 100 гривень, якщо ви будете, можете задонатити 10, 20, 50 гривень. Це теж буде. Я думаю, що я якийсь там невеличкий розіграш для люд... таких людей теж зроблю, для того, щоб було приємно. На жаль, прапор не зможу, але, але подумаю. Меня зовут Артем, я данічані з Києва. Як вас зовут, откуда ви? Замечанием. Меня зовут Михаил, я из Мурманска. Хорошо. Михаил, о чем здесь разговариваете? Так, да. в основном с украинцами тут спорим. Что да как. Есть вопросы к украинцам? О легких взаимоотношениях. Вы, я так понимаю, блогер, да? Да, маленький. А вы что, украинцы? Да, я украинец. Я украинец. Вот знаете, я вот заметил вот, так, вот, так, вот такую вот, э, как сказать, э, скажем, в общем, любой украинец отвечает за всех украинцев. Мы, украинцы, хотим вот так вот. Я говорю, ну, а почему ты говоришь за всех? Ты говори за себя как-то, По... за всех говорить это как-то, ну, глупо. Знаете, потому что каждый из нас, является, за себя. потому что каждый из нас э, понимает ответственность, что он несет ответственность за свое государство, и поэтому мы, э, ну вот началось, но я понимаю, что вы как обычные крепостные не можете понять, что э, вся власть в государстве это у народа, ну. Крепак, как круто рассказать про, да, э, про солнце, он же ничего не зрозуміє. так и крепаку за волю ничего не расскажешь, не можна рассказать, ну это так. Если я тебе не интересный, есть такая кнопочка называется «далее», вперед, чего? Или тебе хочется это? Твоя еще посунули на лицо. Так ты что, за всех? Здравствуйте. Меня зовут Артем, я донечанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? А я из Рязани. Меня Станислав зовут. Славянский. Я, я понял. О чем здесь разговариваете, Станислав а из так Рязани? Да нетчанин из Киева. Так, понятно, на, на востоке Украины, в широких Донбасских степях, есть шикарный город. Вернее, он был шикарным. Город Донецк. Вот я оттуда. К сожалению, сейчас он оккупирован и превращен в дно. Я россиянам. Понял. А что а чё вы не там? Ну, потому что я не захотел жить под русским миром, не захотел жить под оккупацией. Ну, во-первых, сидите через, через, VPN, вы сидите, это же видно. Во-вторых, вы не оттуда. Все, вы Там нормальные люди. Если я сейчас докажу, что я оттуда, вы признаете себя балаболом? Или нет? Или как всегда? Вы не докажете, через VPN Ой, Господи, сейчас. Глянем. У меня тут сумочка моя лежала. И в сумочке у меня паспорт лежал. А в паспорте есть такая вещь, называется... А что уехать? Что такое? Уже сливаемся или что? Уехал, я же сказал, потому что, наверное, все-таки под оккупацией не захотел жить. Открываем и смотрим. И тут написано, ой, мистер Донецк! Да я не Я вам говорю, Ну так не не видите. Я даже вас-то уже не вижу. Ну, наверное, потому что у вас связь на модеме из бересты. Нахер. Приветствую. Сразу видно, ширый украинец. Завидуешь? Завидуешь? Очень, блядь, очень. А ты, кроме как, без матов не умеешь а разговаривать, да? Без матов не умеешь разговаривать? Нет, не умею. Нет, не умею. Я на матери разговариваю. Про... Класси есть. Классическое российское быдло, я понял. Классическое российское быдло, я понял. Угу. Абсолютно верно. Которое за ящику вам сейчас дает везде, по всем фронтам. Еще один защеканец. Два э -э года. Вы Киев за три дня два года берете. Это вы так нежно почмокиваете. За все время не смогли полностью оккупировать ни одну область.